І всім привіт! З вами знову Саша Кубарич. Сьогодні в нас буде нова тема. Тема називається об'яснення. Усю серію. Я сподіваюся, що ви її подержите. Так, ми починаємо. Зараз я вам буду об'ясняти, як происходить храп, бо може хтось і не знає, як він происходить. Що ж, почнемо. Но перед началом я хочу, чтобы вы поставили лайк. И тогда я буду знать, что хотите продолжение. Итак, вот это я нарисовал, чтобы было легче объяснить. Итак, когда мы спим на спине, происходят трудности. Но это все происходит из одной проблемки. И еще, когда мы спим, все расслабляется. И работают легкие, мозг, сердце. И легкие дают, чтобы мы дышали. Вот можем заметить. Храп происходит, когда мы спим на спине. Вот по этой стрелочке. От натяжения к прилежании наша трубка, которая ведет к легким, от рта изгибается, когда мы дышим слабо и на спине. Вот так. И трудности происходят в рту, потому что нужно дышать носом, но более часто происходит так, что нос забитый бывает, и мы дышим ротом, и быстро дышится, и мы лежим на спине, и происходят вот такие вот волны выше. И чтобы этого избежать, нам нужно лежать на обочине, как бы это сказать, простите, но я уже не знаю, как бы это сказать. На боке. Я не очень хорошо знаю русский, я же украинец, но я снимаю для русских более так часто. И чтобы этого избежать, нужно лежать на боках. Тогда как будто боком идет, и это так не изгибается, а впрямую более идет. И мы так не храпим. И это, как я и сказал, происходит более часто в хворых людей. А еще бывает просто, когда у вас нос не засорен, то вы просто дышите. Но лучше дышать носом, когда вы лежите, а не ртом, потому что когда вы в ночи пытаетесь уснуть и дышите ртом, тогда вы будете храпеть. Лучше начинайте засыпать, дыша носом. С вами был Саша Кубарич. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока, до новых встреч!